Всем доброй ночи. Опять мы тут зажгли от Рушан. Во-первых, потому что я люблю огонь. У нас древняя кровь. И наши предки уважали и почитали огонь. Были огнепоклонники. Наверное, поэтому огонь дает мне особую силу и вдохновляет, усиливает меня. Часто я провожу для себя, если доходят руки, ритуалы, именно связанные с огнем. Через огонь прошу силу, помощь, защиту. И вот сегодня хочу вам подарить такую защиту. Если вы возвращаетесь поздно ночью, если вас окружили враги, если вам пытаются причинить зло, и вы это чувствуете, если есть на дороге опасности, и вы переживаете, да и вообще, если у вас есть предчувствие нехорошего чего-то, и над вами скопились темные тучи, проведите, точнее, начитайте этот заговор, потому что это заговор, а не ритуал, который очень силен и который мне лично много раз в жизни помогал. И я хочу вам подарить этот заговор. Я назвала защитный щит. Он очень сильный и очень быстро опасность проходит стороной. Ну, предположим, у вас на работе может быть какая-то проверка. В наше сумасшедшее время часто нужно начитывать, потому что кругом один беспредел, который творится, и мы не можем, точнее, масса людей не может с этим ничего поделать, потому как другая часть людей покорно соглашается с этим всем. И поэтому следует начитать. Дайте своим детям, внукам. И недавно я предупредила всех о том, что в мире, что в пространстве пахнет кровью. К сожалению, мы уже услышали о некоторых страшных моментах, которые случились в Америке, например, да, во время праздника, что сделали с детьми и сколько там пострадавших. Мы услышали о том, что случилось с пассажирами автобуса, которые ехали из Болгарии в Турцию, или из Турции в Болгарию, по-моему, да. И много чего. Вот буквально после выхода этого ролика на следующий день все это началось. Поэтому, друзья мои, в нашем опасном мире начитывайте себе эти защиты. Я расскажу один момент, когда самолет летел через те страны, которые конфликтуют между собой. Самолет, который должен был прибыть в Иерусалим, и он на время пропал с радаров. Одним словом, целились в этот самолет, и он чудом спасся. И женщина мне написала, что она начитывала на сына материнскую защиту. И сын, который потом рассказал ей, сказал, что у нас была жуткая паника, потому что говорили, что целятся по самолету, или целились, не попали один раз. Одним словом, им удалось спастись. И она меня благодарила, потому что сказала, именно вот эта вот защита, которая начитана, это было чудо. Невозможно было просто этому самолету живым вернуться, но он вернулся. Поэтому просите у силы всегда. Даже если у вас особых предчувствий нет, но мы знаем, в каком мы мире живем с вами, просто начитайте. Начитайте для себя, для детей. Всегда, когда куда-то уезжаете, когда одни дома, ночью, например, и у вас есть тревога, у вас есть внутренний какой-то страх. Начитайте. Это очень помогает. И очень многие люди, вот, невзирая на то, что мир в таком состоянии, в хаосе, многим людям это обошлось просто, скажем так, легким испугом. Потому что они просят у силы, получают эту защиту. Итак, 6 раз нужно начитывать этот защитный щит. И вы можете спокойно ехать, идти, с вами ничего не случится. Можете спокойно на своей работе ждать ту же самую проверку, с вами ничего не случится. Итак,
Слова заговора следующие. О духи древние, могучие и сильные, окружите меня защитной броней. Встаньте впереди и за моей спиной. Оберегайте меня от лихих людей. У врагов копья сломаются. Кто пулю пустит, сам от пули погибнет, а до меня пуля не долетит. Кто огонь скинет, то сам в огне сгорит, а меня огонь не тронет. Враги отступятся, звери стороной обойдут. Опасности меня не найдут. Авракалам, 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 гора каменная. Быть мне с этого часа неуязвимой, для врага и зверя непобедимой, ключ, замок, язык, заклинаю. И еще раз. О духи древние, могучие и сильные, окружите меня защитной броней. Встаньте впереди и за моей спиной, оберегайте меня от лихих людей. У врагов копья сломаются, кто пулю пустит, сам от пули погибнет, а до меня пуля не долетит. Кто огонь скинет, тот сам в огне сгорит, а меня огонь не тронет. Враги отступятся, звери стороной обойдут, опасности меня не найдут. Авракалам, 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 гора каменная. Быть мне с этого часа неуязвимой, для врага и зверя непобедимой. Ключ, замок, язык, заклинаю. О духи древние, могучие и сильные, окружите меня защитной броней. Встаньте впереди и за моей спиной, оберегайте меня от лихих людей. У врагов копья сломаются. Кто пулю пустит, сам от пули погибнет, а до меня пуля не долетит. Кто огонь скинет, тот сам в огне сгорит, а меня огонь не тронет. Враги отступятся, звери стороной обойдут, опасности меня не найдут. Авракалам, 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 гора каменная. Быть мне с этого часа неуязвимой, для врага и зверя непобедимой. Ключ, замок, язык, заклинаю. О духи древние, могучие и сильные, окружите меня защитной броней. Встаньте впереди и за моей спиной, оберегайте меня от лихих людей. У врагов копья сломаются, кто пулю пустит, сам от пули погибнет, и до меня пуля не долетит. Кто огонь скинет, тот сам в огне сгорит, а меня огонь не тронет. Враги отступятся, звери стороной обойдут, опасности меня не найдут. Авракалам, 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 гора каменная. Быть мне с этого часа неуязвимой, для врага и зверя непобедимой. Ключ, замок, язык, заклинаю. Вот вам еще одна защита. Защит много не бывает, особенно в нашем неспокойном мире. Мир всегда был неспокойный. И сейчас такой же. У каждого века были свои беды. У нас свои. Мы дети своего века. Ничего не поделаешь. Спокойно и уверенно идем вперед. И помните русскую поговорку: бейся там, где стоишь. Никого не бойтесь. Ничего не бойтесь. Просто надейтесь на древние силы. И они увидят ваше уважение к ним и всегда будут рядом в трудную минуту. Всем удачи!